Так, приветствую вас, дорогие партнеры, дорогие друзья. Хочу записать видео, как быстро пополнить кабинет и забронировать нужный нам стол. Смотрите, для того, чтобы забронировать, нам нужно нажать сверху на кошелечек. Для того, чтобы пополнить, надо нажать сверху на кошелечек. Мы перейдем в раздел «Кошелек». Да? И вот здесь мы можем пополнить наши тоны. Но перед тем, как пополнить, да, нам нужно воспользоваться сервисом CryptoBot. Это самый лучший способ, как быстро купить тонкоины за рубли с минимальными комиссиями. Поэтому ссылка на сервис будет под этим видео. И дальше нам надо перейти в сам сервис, который находится в Телеграме. Это сервис CryptoBot. Это официальный сервис монеты Тон. Далее мы нажимаем кнопочку меню, и нам нужно выбрать второй раздел P2P. Нажали, нажимаем «Купить». И нам нужно купить тонкоины. И тут нам предлагается на выбор, через какую монету, вернее, через какой сервис нам удобнее купить. Я выбираю Сбербанк, так как у меня деньги на Сбербанк. И дальше нам надо выбрать нужную нам сумму. Обратите внимание, с пометкой «Молния» это значит, продавец отвечает быстро на сообщение. Без пометки «Молния» продавец может долго отвечать на сообщение. Я выбираю продавца, да, и я хочу купить. Нажать «Купить тонкоин». Далее надо указать то количество монет, которые вам необходимо купить. Я сейчас для видео буду покупать небольшое количество монет. Я, к примеру, куплю 2 тонкоина. При покупке надо учитывать комиссию. Так, объявление уже не найдено. То есть, окей, найдем другое объявление. Вот возьмем другое объявление. Купить тонкоин. Купить 2. Ждем. Все, создать сделку. Создаем сделочку. Далее, пока мы ждем условия перевод на Тинькофф Банк, быстро провожу сделки, быстро принимаю сделки, круглосуточно онлайн могу запросить скрин чека или скрин списания. Положительные отзывы отправляю всем. Все, продавец, видите, принял сделку. Посмотреть. Да? Дальше берем перевод на Тинькофф Банк. Угу. Так, нам надо скопировать. Эта карта, скорее всего, Тинькова. Дальше мы выбираем платежи. Да, то есть раз у нас был Тинькофф, значит мы выбираем другому человеку. Андрей Александрович С. Далее мы смотрим сумму 424 рубля. Продолжить. Александр Александрович С. Да, все. Переводим 424 рубля. Перевод доставлен. После этого мы возвращаемся в CryptoBot и нажимаем «Оплата отправлена». Ждем, когда покупатель подтвердит сделку. Тут мы, конечно, процесс не контролируем. Это может занять несколько минут. Если это затянется долго, естественно, я видео подрежу. Но пока ждем. Также можно написать сообщение человеку. Все. Не успел я написать сообщение человеку. Все, нам перевели 2 тонкоина. Ну, в вашем случае это может быть больше, естественно, да. Теперь у нас деньги на криптоботе есть. Отзыв. Обязательно оставляйте отзыв человеку, если вы получили положительно. То есть надо, как говорится, быть вежливым. Далее мы переходим на наш сайт
и нажимаем «Пополнить в тонах». Да? То есть я вот, к примеру, там, сколько я хочу пополнить? Я хочу пополнить 1,5 тонна. Я выбираю тонкоин, оплатить. Все. Теперь я копирую адрес кошелька. Я скопировал адрес кошелька, захожу в Telegram криптобота. Да? То есть теперь раздел меню, нам надо Open Wallet. Открываем, смотрим, у меня на кошельке 2 тонкоина сейчас. Я нажимаю кнопку «Вывести», тонкоин, выбираю сеть, Open Network, тон, да, и ввожу адрес кошелька. Вставляю. Далее мне нужно точную сумму, обязательно контролируйте точную сумму. И здесь еще важный момент. Обращаю ваше внимание, важный момент. Добавить комментарий. Обращайте внимание, что комиссия при переводе у нас 0,1. И плюс еще сайт берет комиссию. Да? То есть учитывайте. Но комиссия, к счастью, небольшая. Нужно добавить комментарий. Обязательно надо добавить комментарий. Где его взять? Вот он. Да? Вот копируем комментарий. Вот этот. Он скопирован. И теперь мы добавляем комментарий. Мы добавили комментарий к нашему платежу и нажимаем «Подтвердить». Добавить адрес? Нет, нам не надо добавлять адрес. Все, ждем. И возвращаемся на сайт. И здесь мы уже нажимаем кнопку «Я оплатил». Это довольно-таки быстро. Ждем. Не больше 1 минуты. Тонкоин сеть работает очень быстро. Все. 2 тонкоина у меня добавилось на счет. Было 10, стало 12. Вот таким самым простым и быстрым способом можно пополнять свой кабинет. И дальше уже просто на главную страницу переходим, выбираем нужный нам стол, бронируем, и там выбираем с внутреннего кошелька. И все. Всем, так сказать, больших чеков и успешной работы в нашем крутом маркетинге. Спасибо.